обожженные сороковыми, сердцами вросшие в тишину. Конечно, мы смотрим глазами иными на вашу больную войну. Мы знаем по сбивчивым трудным рассказам о горьком победном пути, поэтому должен хотя бы наш разум дорогой страданий пройти. И мы разобраться обязаны сами в той боли, что мир перенес. Звичайно, ми дивимося і ними глазами такими же повними сльоз. Олексій ще з дитинства цікавився подіями Другої світової війни. Збираючи інформацію з різних джерел, чоловік змонтував документальний фільм про війну в пам'ять про загиблих. Фільм, який називається «978. Щоб ви пам'ятали». Фільм состоїть з трьох частин. Первая часть посвящена, которая называется «Трагический август 41 посвящена героической обороне Николаева, Николаевской области. Вторая часть касается непосредственно периода оккупации города и области. Это деятельность подпольных групп, это зверство немецко-фашистских оккупантов, а третья часть посвящена героическому освобождению Николаева. Это десант Альшанского, в том числе это действия нашей армии как на южном крыле, так и на северном крыле Николаевской области. И плюс эпилог, который называется «Расплата». То есть судьбы немецко-фашистских преступников, судебные процессы над ними – и их казнь. Фильм был посвящен памяти всех тех, кто воевал в этой великой войне. В первую очередь памяти моим родным, близким, памяти моего деда. Вообще он предназначен для того, чтобы как можно больше людей ознакомились с тем страшным периодом. Которые, к сожалению, уже уходит из памяти, уходят люди, которые помнят эту войну, память уходит вместе с ними. Во время подготовки фильма, еще даже до этого, когда собирал материалы, разговаривал со стариками из села Пересадовка Жовтневого района. Они рассказывали, что во время освобождения села, в апреле 44-го, когда еще Лед стоял на Ингуле, хотя уже не такой уж крепкий село, освобождали одетые в гражданское старики и подростки. Практически безоружных их кинули на немецкие пулеметы. Это так называемая черная пехота, которая формировалась из жителей, бывших на оккупированной территории. Их собирали, вот, освободили село, прошлись по хатам, кого увидели забрали с собой практически не вооружали, использовали как увеличение живой силы своих кадровых батальонов, чтобы не растрачивать кадровый состав. их кидали на заградительный огонь немцев. и вот старики Пересадовские говорили, что из многих сотен человек, там единицы в живих. Свого дідуся Олексій знає тільки з розповідей бабусі. Він помер ще до його народження, та, за словами чоловіка, він для нього і досі живий. К сожалению, своего деда Антоновського Якова Трофимовича, я не видав. Він умер в возрасте 58 лет в 1974 році, ще до моєї рождения. Але о ньому рассказывала Моя бабушка, это дед по материнской линии, отец моей матери, рассказывал, брат моей бабушки, их семья всю войну, годы оккупации, они находились здесь, на территории Очаковского района. Дед в августе 1941 года не был призван в действующую армию, поскольку был механизатором. Урожай в 1941 году был баснословный, его оставили убирать урожай. Но за две недели, никто не предполагал, что так случится, за две недели немецко-румынские войска захватили полностью территорию Николаевской области. И все остались на оккупированной территории. Во время оккупации приходилось работать на немцев, на румын. Хотя на территории Очаковского района находились преимущественно румыны, это была румынская зона оккупации, но немцы также не гнушались работой наших соотечественников. Бабушка рассказывала, как их гоняли на работы на 60, завод имени 61 коммунара для ремонта немецких подводных лодок, немецких судов. А уже в сорок четвертом году, во время, после освобождения территории Николаевской области, после освобождения города Очакова, дед, его братья, брат моей бабушки были призваны в ряды Красной армии. В составе 5-й ударной армии освобождал Варшаву, дошел до Берлина, штурмовал Берлин, где был тяжело ранен. Чудом выжил на Зеловских высотах перед Берлином. Дед награжден был тремя медалями. Это медаль за освобождение Варшавы, медаль за взятие Берлина и за победу над Германией. И орден Отечественной войны второй степени. Орден боевой. Мне с детства говорили, когда спрашивал, за что орден. Орден остался. Медали были потеряны детьми, на них остались только документы, а орден остался. Когда спрашивал, за что дед получил орден, маленькому было все интересно, отвечали, что за ранение. Ну, тогда еще думал, как за ранение можно получить орден. Совсем недавно, 2-3 года назад, только нашел наградные документы на сайте Подвиг народа, где был указ... описан подвиг на градном листе что 16 апреля 45 года под городом буков это как раз зеловские высоты дед будучи помощником наводчика станкового пулемета когда наводчик был тяжело ранен ворвался в траншею первым ворвался в траншею к немцам и положил из пулемета 17 немецких солдат и одного офицера. Во время отступления немецко-румынских войск, как рассказывала бабушка, произошел такой анекдотический, с одной стороны анекдотический случай, с другой стороны случай, который мог стать трагическим. В марте, уже после 28 марта, после освобождения Николаева, румыны начали отступать из Очаковского района там находились в каждом селе небольшие румынские гарнизоны. Среди них пошла паника, что со стороны Кимбургской косы, с Кимбурна на Очаков будет выброшен советский десант, десант советских моряков и военных. Поэтому румыны начали улепетывать. Естественно, прихватив с собой что-нибудь более-менее ценное, либо съестное. И вот бабушка рассказывала, что один румын, когда небольшой гарнизон в составе шести человек уходил с их села, это было село Красная на Чаковского района, он вывел корову, которая, несмотря ни на что, сохранилась в годы оккупации у них, румыны не отбирали живность вывел ее и начал вести за собой. Бабушка выскочила из хаты, увидела это дело и говорит, получилось, что румынский солдат тянет корову за рога на себя, а она за хвост с другой стороны. И говорит, это перетягивание продолжалось несколько минут. Затем товарищи того, румынского солдата его позвали, начали махать ему руками, давай быстрее-быстрее. Он плюнул, выругался на своем и побежал их догонять. Но бабушка говорит, что уже после этого подумала... Ведь он мог передернуть затвор автомата, дать очередь и забрать такие эту корову. Ну, тогда думалось о другом, что они будут есть, чем будут питаться. Хотя, по ее словам, с румынами они жили с, с, оккупационными властями относительно мирно. У нас в семье до сих пор сохранился казан, чугунный казан, который бабушка выменяла у румынского солдата то ли за два, то ли за три литра молока. Казан до сих пор в великолепном состоянии и служит по назначению. 28 марта 1944 года город Николаев был очищен от противника. Вечером по радио была передана сводка СОВ Информбюро. Войска 3 Украинского фронта сегодня 28 марта после упорных боев штурмом овладели крупным областным и промышленным центром Украины городом Николаев. Среди захоронений Николаевского некрополя, если не считать братских могил, могил неизвестных солдат, которые погибли при обороне Николаева и при его освобождении в марте 1944 -го года, находятся, я бы так сказал, именные могилы, если можно их назвать. Это могилы подпольщиков Защука, Комкова, Александра Сидорчука, который совершил, пожалуй, самый известный и крупный диверсионный акт на немецком аэродроме, который располагался на территории нынешней стрелки. А также подпольщик Василий Иванович Соколов из группы Лягина. Он не так известен, как все остальные подпольщики, но свой вклад в дело над, в победе над врагом он также внес. На месте, где мы сейчас находимся, в сквере Альшанцев, сейчас он называется сквер Альшанцев, когда-то это был пролетарский сквер, за вечным огнем похоронены участники десанта Константина Федоровича Альшанского. Вот они все здесь. Но совсем недавно открылось одно интересное обстоятельство. Наш Николаевский краевед, увлекающийся также периодом Великой Отечественной войны, и собирающий фотографии немецкие фотографии периода оккупации нашел фотографию кладбища немецкого кладбища которое располагалось как раз вот на месте нынешнего вечного огня здесь были захоронены немецкие солдаты и офицеры на заднем фоне стена завода 61 коммунара то есть таким образом получается альшанцев похоронили поверх немцев, похоронених во час окупації здесь. Просто знісли крісти, положили наших героїв. Ну, такий історичний казус можна сказати. Щоденно в жорстоких боях гинули тисячі солдат. Та кожен день жінки, діти чекали на своїх героїв пораненими, скаліченими, хай би що, тільки живими. В нашей семье ну, вот, со стороны матери первым э, с фронта вернулся младший брат деда, э, Антоновский Николай Яковлевич. Первым пришел он. И вот по рассказам бабушки э, весь праздничный стол, э, которым встречали своего родного человека, состоял из половинки соленого огурца, э, куска хлеба и кусочка старого сала, который принес кто-то из соседей. Ну и принес также кто-то из соседей там немного домашней самогонки. Все, это весь праздничный стол. Ах, война, что ж ты сделала подлая? Стали тихими наши дворы, Наши мальчики головы подняли, Повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили, и ушли за солдатом солдат До свидания, мальчики Мальчики, постарайтесь вернуться назад Нет, не прячьтесь, вы будьте высокими Не жалейте ни пуль, ни гранат и себя не щадите вы И все-таки постарайтесь вернуться назад